Ну что, Андрей, снимаешь? Снимаю. Юра, контент для тебя варим. Я сразу в чек-ток заливаю. Дитя есть. Вы уже с мочанкой готовы. Добре, мені голодне, видишь, мы работой заняты. Дитя пока горячее, потом греть не буду. Зараз прийде. Ты знову машину разбираешь по кускам. Мало тебе карчолка для вон. И он ведает. А ты что, в машинах разбираешь, ты понимаешь? Мы катализаторы вырезаем. На БГУ сдавать будем. Ты знаешь, какие там гроши платят? Знову тих своїх тіктоків наглядівшся про ніякі драгметали, то ліка та ржавчина, не усе золото, що рижає. А ти тут на мене і на моїх малих не гони. Рижий, значить, розумний. БГУ приймає, чула? Добре тобі. Давай, я не стою більше, ніж твоє золоте коронки в зубах. Пілою. Погнали. А ой, Юрик дзвонить. То подними, Андрей, руки заняты. А я что-то боюсь, он может где пьяный. Дай сюда. Фуровицкий Юрик Аденцевич, где пропавший? Мы с Андреем думали, что уже забухавший где на каденции с матычками. Ясно, Рафа теперь пошел. То ничего не чую, если кто звонит. Пока Глинтвейн задблю варится, думаю, позвоню, запытаюся. Что робите, хлопцы? Ну а что мы? Мы с Андреем чему прочухали на гроши? Ты, короче, Юрик, охренеешь. Ну, удиви, коли получится. Катализатор из машин вырезать будем и сдавать на унидрахмет. Хорошая тема. Заробим более, чем на фуры. Ха, я давно уже этим промышляю. Чего ты думаешь, меня за автовоза подперли? Ого, и ты где-то там с каждой легковушки вырезал? Конечно. Каждую неделю по 50 штук выкладал. О, неде, Юра, ты сколочил копейку. Ну, а ты думал, за какие гроши я хату с адингом обшил? Али, Юра, ты добро устроился на этой автовозе. И грошей мая, и хату отстрою. Более не хочу, наелся. Я теперь, у Рефе двери открыл, закрыл. Сам у чистоте, у парадку, сядешь на газу ногу. Пыль костюмя, бляха, бляпался. Бляха, Юрик, ты волк опытный. И зара приедешь до хаты, то мы у тебя с Андреем свои бизнес свой возьмем. Будешь, короче, командовать. Разберемся, Толик. Я на этих катализаторах зубы зъелся. Пойду троху драману, зара уключится. Бо потом знову скошу, як станя. Ну, али у этим рефе тут тоже хиба не выспишься. Можете только этих макарон. И чего, блядь? Тише, малый.